Құрметті көрермендер, коронавирус індетіне байланысты біздің денсаулық сақтау министрлігінің Facebook парақшасына көптеген сауалдар келіп түсіп жатыр. Ол бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен және де жалпы қазақстандықтардан келген сұрақтар. Біз бүгіннен бастап жаңа форматқа көшіп отырмыз. Сіздің сұрақтарыңызды тікелей Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мырзаға жолдаймыз. Сол кісіден жауап күтеміз. Уважаемые казахстанцы, очень много вопросов поступает на нашу Facebook-страницу Министерства здравоохранения Республики Казахстан. С сегодняшнего дня мы переходим на новый формат коммуникации. На все ваши вопросы мы получим ответ от министра здравоохранения Республики Казахстан Елжана Амантаевича Біртанова. Елжан Амантаевич, вот первый вопрос к нам поступил. Здравствуйте. Тест на коронавирус делают только в Алматы и Нур-Султане. А как же другие населенные пункты? Добрый день. Самое важное, есть два вида тестов. Есть официальный тест, который рекомендован Всемирной организацией здравоохранения и Министерствами здравоохранения других стран, особенно который использовался для диагностики пациентов в Китайской Народной Республике, в Корее. Это так называемый ПЦР-тест, то есть тест, который определяет, грубо говоря, ДНК вируса. У нас эти тесты есть, мы их импортируем с разных стран, и они используются уже с первых дней. Они используются в лабораториях Национального центра экспертизы санитарной службы. То есть это специализированные тесты. У нас таких лабораторий 20, они есть в каждом областном центре. На сегодняшний день мы порядка 15 тысяч уже использовали, поскольку мы проверяем всех подозрительных больных с начала усиления карантинных мер. У нас еще есть порядка 60 тысяч тестов, которые мы закупили. Кроме того, сейчас мы дополнительно закупаем 250 тысяч тестов. То есть это позволит нам охватить диагностикой всех подозрительных больных. Почему это важно? Тестирование используется только для тестирования контактных людей, люди, которые прибыли из опасных стран, люди, которые сомневаются в том, что у них был контакт, всех с симптомами, похожими на коронавирусную инфекцию. И этих тестов у нас достаточно. При этом данное тестирование — это непростая ситуация. То есть специализированные бригады, они выезжают там в больницу или на дом к пациенту, забирают в специальных условиях эти тесты. Это может быть мазок из зева или кровь из вены. Приводятся в определенных условиях в эти лаборатории, которые должны иметь определенный класс безопасности. И в этих лабораториях на определенных машинах проводится тестирование. Это тестирование занимает в среднем 6 часов. Вот. И сегодня у нас совокупная мощность наших лабораторий — это 4000 тестов в сутки. То есть мы можем проводить. Тестов у нас достаточно, и мы эту работу постоянно проводим. Вот подскажите, нужно ли всем казахстанцам проходить через этот тест? Вот объясните, очень много вопросов по этому поводу. Вот данные тесты, они используются только по эпидемиологическим показаниям, только при подозрении. Кроме того, сейчас появились, так сказать, в продаже за рубежом в мире так называемые экспресс-тесты. К сожалению, они не настолько достоверны, как тесты ПЦР. И их никто не рекомендует использовать для диагностики. Но они могут выявить, болел ли человек или болеет ли в данный момент человек коронавирусной инфекцией. Они намного дешевле. В данный момент мы закупили через средства спонсоров 260 тысяч тестов. И опять же, мы планируем провести более такое масштабное тестирование среди тех лиц, которые наиболее в риске подвержены. Кто они? Да, это прежде всего люди с признаками, похожими на коронавирусную инфекцию, которые находятся в больницах, с пневмониями, с температурой, с ОРВИ и так далее. Кроме того, группа лиц, которые, ну, скажем так, обладают слабостью, с пониженным иммунитетом, пожилые люди, с хроническими заболеваниями легких. То есть те люди, которые состоят у нас на диспансерном учете, поскольку вероятность, что они заболеют, гораздо выше, чем у среднестатистического человека. Кроме того, это сотрудники гражданских служб, в том числе и медицинских, которые часто контактируют и могут не проявлять симптомов, но мы должны выявить, есть ли среди них больные. То есть сегодня мы планируем где-то к концу этой недели начать уже более широкое вот такое тестирование по четким спискам, по четкому графику в определенных местах в двух городах — Алматы и Нур-Султан.
И если эта программа покажет свою эффективность, мы дальше будем расширять. Но еще раз говорю, нет необходимости нигде не проводится сплошного массового тестирования людей. Если вы сидите дома, чувствуете себя хорошо, нет необходимости на карантине. Абсолютно. Поэтому очень важно понимать, самый главный путь профилактики — это не тестирование, это соблюдение карантина. Если человек сидит дома, находится дома, ему не нужны маски, ему не нужны тесты, он в безопасности. Вот это самое главное правило. Қазір осы тесттер туралы, тексеру туралы көп сұрақтар келіп жатыр. Тағы да айтып кетейін. Біріншіден, барлық бүкіл халықты тексеруге қажет жоқ. Оның себебі тек қана өте қауіпті халықтың арасында, мысалы дәрігерлер, полиция қызметкерлер, ауру адамдардың арасында тексеру тығыз байланыста болады науқастармен. Екі түрлі тест бар. Бірінші тест ол басқа дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан, басқа денсаулық сақтау министрліктен, емделген мемлекеттерден келген ұсыныстар бойынша, стандарттары бойынша ол генетикалық тест. Бізде қажетті генетикалық тесттер бар. Біз 15 000 тест жасадық. Қазір бізде 60 000 тест бар. Қосымша 250 000 тест алып жатырмыз. Ол бүкіл осы аурулар және басқа хроникалық созылмалы ауруларға, сонымен жаңағы аурулармен қарым-қатынасы бар азаматтарға, соның ішінде медициналық қызметкер барлығын тексеруге мүмкіндік бар. Тегін тексеріп жатырмыз. Сонымен қатар экспресс-тест деген пайда болды. Олар кішкене енді басқаша жұмыс жасайды. Оларды диагноз қоюға пайдаланбайды, бірақ жаңағы осы азамат ауырған немесе ауырып жүр деген ақпарат беруге мүмкін. Басқа мемлекеттер оны көп пайдаланбағаннан кейін біз қазір оны екі қалада қосымша 260 000 азаматтарды Алматы қаласы, Нұр-Сұлтан қалада тексереміз. Бірақ ол көшедегі азаматтар емес. Осы коронавирус инфекцияға қауіпті саттарға арналған тест. Мысалы, сол ауруханаларға жатқан басқа науқастар, хроникалық созылмалы аурулар, қарт адамдардың арасында, полиция, медициналық қызметкерлердің арасында сол тікелей аурулармен бірге жүрген. Біздің себебіміз ауру тоқтату үшін біріншіден сол ауруға ең жақын науқастарды, азаматтарды біз тексеруіміз керек. Соларды тексерсек, жаңағы ауру тарамайды. Сол қажетті тесттер бізде бар. Бірақ олар тек қана медициналық жағдайларда пайдалану қажет. Оның себебі қазір өзіңізді тексеріп, ертең базарға барып, қайтадан ауырып қалсаңыз қандай пайда? Бірақтан бүкіл осы қажетті лабораториялар, мамандар, тесттер бізде бар. Басқа мемлекеттерден салыстырсақ, бізде кем емес, үлкен деңгейде қазір тест өткізіліп жатыр. Спасибо за столь подробное разъяснение, Елжан Амантаевич. Еще один вопрос. Кто принимает решение о закрытии жилых комплексов на карантин? Видимо, из Алматы вопрос. Решение о закрытии жилых комплексов и вообще любые решения, связанные с карантинизацией определенных зданий, объектов, принимается штабом региональным, который возглавляет аким того или иного населенного пункта в соответствии с решением главного санитарного врача этого населенного пункта. То есть, если это мы говорим об Алматы, это решение принимается в первую очередь постановлением главного санитарного врача и решением соответствующего штаба, решением акима. Полномочия есть санитарного врача в регионе, получается? Есть соответствующие полномочия у главного санитарного врача страны, у главного санитарного врача области и у главного санитарного врача района. Спасибо. Еще один вопрос, видимо, из Атырау нам пишут. Во время инкубационного периода человек заразен или нет? Люди, которые прилетели в Атырау, не температурят, но могут быть переносчиками инфекции. Могут ли быть? Разве их не надо было изолировать на 14 дней в Атырау, прежде чем отпускать по домам? Видимо, их отпустили домой. Спасибо. Если человек заразился, то он может быть, в принципе, опасен и заразен для других людей уже на следующие сутки. Если человек заразился, то он может быть не заразен в первые дни, но быть заразным на 10-е сутки. То есть болезнь может проявляться, и мы, к сожалению, видим у нас в Казахстане ситуации, когда болезнь проявляется на 10-12 сутки. Поэтому четко нужно выдерживать 14 дней карантина, если есть риск того, что человек заразен. Для этого мы определяем вот эти группы риска. У нас есть две категории. Близкие контакты с пациентом и потенциальные контакты с пациентом. То есть, если близкие контакты — это члены семьи. Потенциальные контакты — это те, которые человек
по работе, где-то рядом были, встречался, да? да, и так далее, где шанс уже небольшой. То же самое и в самолете. Если человек окажется, что он заболел в самолете, у нас есть четкие критерии. Это 3 ряда вокруг того места, где он сидел. Это близкий контакт. Весь остальной борт — потенциальные контакты. Все близкие контакты идут на обязательный карантин с изоляцией, так называемый стационарный карантин в соответствующем медицинском учреждении или карантинном центре. Все потенциальные контакты, они находятся на домашнем карантине дома. Теперь, что касается рейсов. Прибывают рейсы. До этого мы делили по странам. Если опасная страна, всех на стационарный карантин. Если страна относительно безопасная, все едут к себе домой и находятся уже на домашнем карантине. Со вчерашнего дня мы поменяли тактику, и прозвучало уже поручение президента. Все прибывающие из-за границы должны отправляться на карантин либо на стационарный, либо на домашний. Все страны зарубежные. Все, кто из-за рубежа приезжает, сегодня это 99,9% это наши граждане, либо вот дипломаты, те исключения, которые были сделаны. Здесь мы ввели новое правило, когда человек прибывает, он обязательно на одни сутки мы их помещаем в карантинный центр для проведения учета, переписи и обследований. То есть мы хотим удостовериться, по крайней мере, отсеять вероятных больных, у которых уже есть проявление. Потому что мы не знаем, был ли у него контакт, если был, то когда он был, может быть день, может быть неделю назад и так далее. Это позволяет нам выявить больных среди прибывающих, и мы практически каждый день их выявляем на самом деле. После этого, если борт, например, прилетел и все чистые, здоровые, мы их отправляем домой, но дальше на домашний карантин. Они пишут расписку, четкая инструкция. В стационаре не оставляете, чтобы исключить риск. Да, в стационаре не оставляем, поскольку в стационаре есть всегда риск внутрибольничного заражения и так далее. И в целом вероятность небольшая, но она есть. Поэтому это международный стандарт. Мы отправляем на домашний карантин, они добираются до дома, даже если это другой город, значит, и находятся на дому. Понятно, мы их предупреждаем, что есть опасность, минимизируйте контакты, даже не общайтесь с родственниками. Поскольку если вы будете общаться с родственниками, то уже персональный карантин должен перейти в семейный карантин. Поэтому вот это правило нужно очень четко соблюдать. Перейдем к следующему вопросу. Планируют вернуть около 5000 человек из-за границы. Всех ли будут помещать на карантин? Ну, вы уже ответили. Достаточно ли места оборудовано у нас по Казахстану? Получается вот такой вопрос. У нас 15 тысяч мест в целом карантинных, и мы готовы их дальше расширять по необходимости. Поэтому, да, места есть, но нет задачи всех помещать только на стационарный карантин. Да? То есть поэтому мы говорим, мы проверяем, потом отпускаем, и люди могут находиться дома. В европейских странах, во многих других, даже больные с отсутствием симптомов, с легкими формами, они могут находиться дома. У нас сейчас есть 66 пациентов, многие, которые бессимптомные. То есть к чему это? К тому, что домашний карантин, он достаточно эффективен, необходимо только соблюдать правила. Карантин бойынша. Кеше мемлекет басшысы тапсырма берді, бүкіл шет елден келіп жатқан азаматтарды міндетті түрде карантинға отырғызу керек. Екі түрлі карантин болады. Ол арнайы карантиндік стационарлар, немесе карантиндік мысалы объекттер, ол жаңағы жатақхана, гостиница, сондай объекттер бізде бүкіл қалаларда бар. Жалпы 15 000 орын жеткілікті орындар бар, қажет болса тағы да кеңейтілуге болады. Стационарлық карантин ол мысалы жаңағы науқас ауырған адаммен тікелей жақын қарым-қатынас болған азаматтар. Мысалы сол отбасының мүшелері, немесе бірге бір кабинетте жұмыс жасайтын азаматтар. Ал басқа потенциалдық контакт дейміз, олар мүмкін ауырады, тәуекел бар, олар үйде карантин ұстауға мүмкіндіктері бар. Сонда бірақ үй карантинде ол міндет. Ол арнайы жаңағы бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша, инструкция бойынша жасалу қажет. Ол карантин бұзылса, жаңағы жауапкершілікке тартылады. Ол жаңағы заңда бекітілген. Сонымен біз шетелден келіп жатқан азаматтарды бір күн стационарлық карантин ұстап, барлық данныйларын алып, тексеріп, ары қарай үйлеріне жібереміз. Үйлеріне жеткеннен кейін олар 14 күн үйде жату керек. Нәтижесі теріс болса, жаңағы анализдердің. Сол кезде біз олардың ақпарат бәрі бізде арнайы ақпараттық жүйелерде бар, күнделікті телефондары бар. Біз оларды бақылауда ұстаймыз. Қажет болса, тауып шақырып, тест жасаймыз, ем береміз. Сонымен бұл үй карантин өтеді маңызды. Барлық инструкциялар бекітілген. Стационарлық карантин,
үй карантин өте маңызды. Қазір ол жұқпалы ауру болғаннан кейін бір адамға жұқпау үшін арамызда қарым-қатынас болмау керек. Сонымен карантин деген ол әр азамат өзінің осы контакттарын жойып төмендету керек. Енді әрине қажетті жағдай болады. Қажетті жағдай болғаннан кейін өз-өзін қорғап, маска киіп, жаңағы жеке гигиена сақтап жүрсе, сонда біз бұл ауруды тоқтатамыз. Тек қана бүкіл халықта сондай карантин дұрыс енгізілсе, біз бәріміз осы карантин сақтасақ, тек қана осы инфекция елде тоқтайды. Елжан Амантау, еліміздің бас дәрігері ретінде миллиондаған қазақстандықтар қарауда тағы бір рет шегелеп айтыңызшы, үйде отырсаңыз, денсаулығыңыз жақсы болса, тест керек пе, тапсырып керек емес пе, сол бүкіл халыққа түсіндіріп тағы бір рет. Тағы да айтайын, бұл ауруды, инфекцияны тоқтату үшін тек қана карантин көмектеседі. Басқа мемлекеттерді қарап отырмыз. Олар емделіп шыққан мемлекеттер бар, өздеріңіз білесіз, мысалы Қытай, Корея. Барлық мемлекетте өте нақты карантин ұсталған елдер, солар инфекциядан өтті. Сонымен карантинде отырсаңыз үйде басқа адаммен хабарласпай, сол кезде сіздерге ешқандай тест керек жоқ. Сол кезде сізге ешқандай маска керек жоқ. Үйде отырсаңыз, сіздерде сонда қауіп болмайды. Өте маңызды мәселе қазір мемлекеттік комиссия президенттің шешім бойынша бекітілген шараларды пайдаланып енгізсек, барлық 100% нақты ұстасақ, қабылдасақ, сол кезде инфекция жойылады. Оның себебі инфекцияның өзінің мерзімі бар. 2 аптаның ішінде, мысалы, әр азамат емделіп шығуға мүмкіндік болады. 80% жеңіл жағдай, 80% аурулар, жеңіл пайыз, онда ешқандай симптомдар жоқ. Жеңіл симптомдар, мысалы, кәдімгі грипп дейміз, сондай сияқты. 20% ол қауіпті жағдайлар, оның 15-і ортанша жағдай. Соларды біз жай ауруханаларда емделіп шығуға мүмкіндіктеріміз бар. 5% енді өте қауіпті, реанимацияда мүмкін жататын. Ол көбінесінде хроникалық созылмалы аурулар бар. Оларды емдеу үшін бүкіл қажетті бізде ауруханалар, реанимация аппараттар, жасанды вентиляция жасайтын аппараттар бәрі бізде бар, мамандар бар, бәрі дайын отыр. Сонымен қорқатын ештеңе жоқ, бірақтан жаңағы карантин сақтаңыздар. Иә, әрбір көшеде шауып жүрсеңіз, онда ауырып қалу мүмкін өте жоғары. Сонымен тағы да айтатын, тек қана карантин сақтауымыз керек. Насколько вероятность продления режима ЧП? Продление режима чрезвычайного положения будет зависеть от эпидемиологической ситуации, от ситуации с заболеваемостью коронавирусной инфекцией. Мы надеемся, что к этому времени, к 15 апреля, мы начнем уже снижать заболеваемость. И в этом случае, конечно, будет принимать решение глава государства, и на государственной комиссии мы ежедневно рассматриваем эту ситуацию. Но если, тем не менее, ситуация будет негативная, то, конечно же, возможно продление чрезвычайного. Спасибо. Еще один вопрос. Есть ли на сегодня уклоняющиеся от карантина и скрывающиеся от госпитализации? Есть ли у нас такие лица? Ну, практически у нас нет людей, которые уклоняются от карантина. Есть борты, которые прибывают, ранее прибыли, точнее, и мы выявляем среди прибывших последствия при обращении пациентов. То есть это те борты, которые прибыли до введения вот этого режима обязательной карантинизации. В таких случаях мы продолжаем поиски этих людей. Собственно, почему мы ввели режим обязательной суточной карантинизации? Это позволяет нам всех взять на учет, и затем нет проблем и с их поиском. Поэтому на сегодняшний день практически у нас 95% всех контактных, они изолированы, и они у нас под наблюдением находятся. Но есть отдельный случай, когда люди выехали за рубеж, либо мы их не можем определить, но мы смотрим также, есть ли обращение, и когда люди к нам обращаются с какими-то симптомами, мы обязательно проверяем, выезжали ли они за рубеж. Поэтому таким образом через информационную систему мы контролируем всех потенциальных больных. Были какие-то факты, что приезжающие, прилетающие из других зарубежных стран при заполнении анкет оставляли не свои данные? Да. Хочу сказать, что заполнение анкет является обязательным. И уклонение, то есть неправильное заполнение анкеты приравнивается к уклонению от карантина. И лицо, соответственно, может быть наказано путем штрафа или даже ареста. В случае, если этот человек окажется больным, и он, зная эти риски, неправильно заполнил анкету или уклонялся от карантина, это приравнивается к умышленному заражению и преследуется уголовно. И следующий вопрос, Елжан Амантаевич. Каково состояние граждан Казахстана, госпитализированных с коронавирусом за рубежом?
На сегодняшний день у нас есть информация о 2 подтвержденных случаях. Это 1 пациент находится в Германии и 1 пациент у нас находится в Румынии. По данным наших служб Министерства иностранных дел, состояние их стабильное. На данный момент угрозы для их жизни нет. Значит, мониторите. Спасибо. Когда ожидать улучшения ситуации с коронавирусом? Люди не могут увидеться с любимыми людьми. Мы планировали переезд в Алматы. Что теперь делать людям? Муж застрял в Алматы на неизвестное время. Каково вообще должно быть людям? Ну, такой вопрос, такой животрепещущий. Да, ну, действительно, ситуация очень сложная, и надо с пониманием относиться и к причинам данной ситуации. Причина – это инфекционная болезнь, она передается от человека к человеку. И наша задача сохранить здоровье наших граждан, поэтому карантин – это самая лучшая мера. Прогноз мы смотрим по странам другим. В целом, в Китайской Народной Республике от начала до конца, уже когда не регистрировались случаи, так сказать, заболеваний, составил порядка 3 месяцев. Но основной пик пришелся вот на период, скажем, 2 месяцев от подъема массовой заболеваемости до такого уже видимого снижения. Поэтому мы надеемся, что вот в условиях именно срока действия чрезвычайного положения мы пройдем пик, и в дальнейшем будет снижение заболеваемости. Когда будут соответствующие ограничения сниматься, это зависит от ситуации в том или ином населенном пункте. Это зависит от количества заболевших вот среди общего количества населения. Вот еще раз про пик. Вы прогнозируете где-то по нашим подсчетам апрель. 1 декада, 2. Мы прогнозируем пик заболеваемости в первой декаде апреля. Но, к сожалению, это не всегда от нас зависит. То есть те меры карантинные, которые приняты, они по нашим расчетам позволили снизить передачу заболеваемости это на 50%. Поэтому необходимы дальнейшие меры. Очень важно соблюдать меры карантинные, и, возможно, будет и далее усиление, о которых вчера президент сказал. Это позволяет прям чувствительно снижать скорость передачи инфекции. Очень много вопросов, мы стараемся получить ответ на все вопросы. Быть может, следующий вопрос не совсем адресован к нашему министру, но я спрошу, раз он поступил. Если можно, собачники спрашивают, как выгуливать животных в условиях карантина? Ну, здесь, опять же, особых требований нет. Главное соблюдать условия. Это соблюдение режима санитарного, дезинфекции, не делать это в больших группах и в соответствии с теми правилами, которые приняты в том или ином карантинном населенном пункте. Как правило, на этот счет каких-то особых ограничений нет. Спасибо. Как известно, ежедневно специалисты Министерства здравоохранения проводят скайп-конференцию с своими коллегами из-за рубежа. Вот вчера, позавчера с Южной Кореей, сегодня планируется с врачами из Японии. Что это нам дает? Ну, мы, да, действительно проводим регулярные видеоконференции уже с самого начала вспышки и в Китайской Народной Республике. Это и конференции с нашими коллегами из стран ЕАЭС. У нас была конференция с китайскими коллегами, с Кореей. Что это дает? Это самое главное, это обмен информацией. То есть новый вирус, новая болезнь, постоянно какие-то новые данные появляются. К сожалению, нет, скажем, мало времени для полноценного научного анализа. Все ученые мира сейчас пытаются найти новые способы профилактики, новые методы лечения. Поэтому нам повезло в какой-то степени. Мы, скажем, поздно заболели, и у нас есть возможность учиться у тех, кто заболел ранее. Поэтому помощь наших коллег, она очень важна. Кроме того, отдельно хочется выразить благодарность нашим коллегам с международных организаций. Это Всемирная организация здравоохранения, с которым мы создали постоянно действующий консультативный совет. Он также, значит, практически еженедельно мы собираемся, проводим видеоконференции с ВОЗ, где даются уже агрегированные, так сказать, рекомендации для стран. Поэтому все, что мы делаем, оно взвешено, оно обосновано, оно рекомендовано теми странами, которые прошли уже через эпидемию. И диагностика, и профилактика, и карантинные меры, и лечение. Поэтому это очень крайне важно для нас. Продолжать, да, вот такие? Да, абсолютно мы будем продолжать. Мы совместно с ООН и Всемирной организацией здравоохранения еще раз прокрутили наш план действий. Все действия согласованы. В том числе активное участие принимают наши американские коллеги, Агентство США по международному развитию и CDC, это американская санитарная служба.
Спасибо. И последний вопрос. Вы до этого ответили на русском. Мен қазақша сұрайын. Жалпы халқыңыздан сүйінші қашан сұрайсыз? Емделді деген азаматтар қашан сұрайсыз? Мерзімі қашан? Жоспар бойынша. Біздің бекітілген алгоритм бойынша біз 14 күннің ішінде бақылау жасаймыз. Ауырған адамдарды сол да 14 күннің ішінде бірнеше рет қанын тексеріп емдейміз. Кейбір азаматтар жеңіл жағдаймен ешқандай симптомдар жоқ, сонымен соларды біз бақылап, осы аптаның аяғына қарастырып, бәрі жағдай дұрыс болса, ауруханалардан шығарып, үйлеріне жібереміз. Демек, емделді деген сөз. Емделді, дендері сау, жағдайы жақсы деп Құдай қаласа шығарамыз. Құдай қаласа, көп рахмет. Аузыңызға май дейді ғой қазақтар. Көп рахмет. Құрметті қазақстандықтар, біздің сұрақтарымызға Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі Елжан Амантайұлы Біртанов мырза жауап берді. Тағы да сауалдарыңыз болса, біздің министрліктің Facebook парақшасына жазыңыздар. Біз міндетті түрде осы форматты алдағы күндерде жалғастыратын боламыз. Қош сау болыңыздар.